Да, я Даяна. Всем привет, ребята! Вы на канале Я Даяна. И сегодня мы попробуем собрать нашу коллекцию киндерів. Новогодняя серия, да, доценька? Да. У нас уже есть сколько штук? 6 киндерів, а всего и в коллекции 8, да? Давай покажем, что у нас есть. Санта. Пингвинчик, елочка, пряничный человечек, Угу. кись кофе и кизелыжник. Ага. Вот такие у нас есть. И нам осталось, что у нас? Покажи там. У нас еще, сейчас я покажу, не хватает от такого и от такого у нас нема. И мы попробуем... Снеговика и Да. медведя, да? И мы попробуем сегодня их найти в цих Да, у нас киндерах. осталось тут 5 штук. Сейчас 5 попробуем распаковать. І глянемо, може нам повезе і соберемо колекцію якраз новогодню, да? Що, будемо приступати? Да. Ну, погнали. Повторка. Повторка? Повторка, да. Що у нас? У нас попалась эти... капец. Я-то думала про медведь. Хе. Она придумала так. Ой, ты всё равно. А нет. Что прям отчипишь? Во. Вот это частичка. Угу. Ну такий. Та сама повторка. Я Мгм. вам покажу. Угу. Так. Так, ну давай дальше. А тепер ні, може спинничка, може там медведь якраз попадеться. Да, мішка в мішки. Ну давай. Це ось мішка. А це пінгвінчик. А, пінгвінчик, да, да. Ти мішка в мішку. Ну що, розкриваємо? Давай. Опять та сама повторка. Капець. Вони ж издеваються. Ну це ужас. Так, с этой стороны главное не ошибиться. Ой, полетел. Так, сюда. Опять та сама третья повторка. Так, начнем от цього ще. Ой, прям спалось. Надо открыть. Опять та сама. Це капець. И опять бутылка. Оце нам колекцію, да? Санта подарив. Я так і попознала, що в цих кіндерах не попадеться ні медведь, ні сніговик. Жесть. Уже 5-та повторка. Нет, начнем опять сам. Що п'ята? Це третя. Не третя? А, так, третя. Ну давай, може хоч що-небудь уже попадеться нам. Пожалуйста, я умоляю. Давай, давай. Ой, не. Повтор? Оцей. Ех. Ну хотя бы, может, в мишке есть мишка? Так. Хоча б який-то один був такий, що в нас немає, да? Угу. В следующем Новом годом мини еще Угу. 2. Так, це в нас команда повторюшок, да? Даже четверушек. С их пятых. Капсулу я уберу. И мишка. Пожалуйста. Мені дуже хочеться туди мішку винести.
Пожалуйста, пожалуйста. мои- Или снеговика, да? Нет, не душа мишку. Повтор! Это нечестно! А що, опять? Опять такий самий. Кто это? Клас, а це у нас супер колекція тепер. Супер, даже и не супер, даже и не супер-пупер. Так, ну, Тепер куча тільки шоколада осталось. да. Коротше, такі у нас Фігурки. всі повторки попалися. Колекцію ми так і не зібрали до кінця. В общем, не повезло, да, доць? Да, я-то думала, що там мішка. Ну, колись повезе, да? Да. А Все. так можна оставити так яичко. Все, тоді будемо заканчивать, да? Всем пока, ребята. Подписывайтесь на канал. Нажимайте на колокольчик. Да, і ставте лайки, да? Да, Все, всім пока. пока.